Я Рихбрин, и мы играем в метель. В прошлой серии мы добыли маску кролика. Вот. Я пообещал, что в следующей серии мы получим скин доктора демоника. Вот этот скин, он находится в этой главе. Под контролем секретов. Посмотрев в окно, секретная маска кролика в главе Арнольд. Посмотрев в окно, я увидел страшную маску кролика. Интересно, как туда попасть? Еще в окне видел люк канализации. Может, через него получится попасть во двор? Было бы отлично забрать эту маску с собой, как улику. Вот. Дальше, по второй главе. Секретная концовка в главе Эмили. Никогда я не слышала звуки, доносящиеся сверху. Мне кажется, я не единственная жертва этого психа. Возможно, тот, кто находится сверху, поможет мне сбежать из этого жуткого места. Но сначала надо подумать, чем я могу помочь ему. И третья глава. Секретная концовка в главе Юджин. Что это за звук был? Не могу понять. Мне кажется, за дверью в ванной кто-то плачет. Нужно найти способ, как туда попасть. Но для начала мне нужно обследовать весь двор, так как вернуться сюда у меня скорее уже не будет возможности. Это все секреты. И раз в этой главе мне надо будет забрать костюм доктора. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг пока загружается, мне надо выключить кое-что. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь. Загружается. На пороге стоял мужчина в капюшоне. Давайте включу камеру. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он... Так, ребят, все загрузилось. Что? Это респаун года. Так. Значит, у нас все здесь. Да. Это не карта. Я... Сделаю вид, что ничего не произошло. Капец, как... Прям когда он сказал, мы закрыли дверь. Капец. Вон, кролик идет, блин. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то так. Ну, вроде все на месте. Так на месте, конечно. Ты что хотел? Я ж ничего не брал. Максимум ключ забрал и все. Так. Подглянь быстро. Ходим. Да замолчи ты, что ты лаешь, удалась. Лишь бы ему поорать, как я понимаю. Он... там туда пойдем. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что?
все на месте. Так, ребята, сегодня мы будем спасать еще Эмили. Или не Эмили, а Эмили. Короче, сегодня мы не одни убежим. Все. По сути, сигнализации не должно быть. Все. Так. Бежим к себе в комнату. Забираем. И уходим. Нас не было в камере. Здесь Отличное место, чтобы спрятаться. пусто. Ребята, если будете посмотреть, то вы увидите здесь свет красный и зеленый. Здесь нужна будет отвертка, поэтому там есть еще такая мини-панель, или как сказать. Опа. Голова оленя. Олень из будущего. Вон, написано олень из будущего. Офига. Это почему из будущего? Ты что, придешь к этому маньяку в будущем, скажешь, зачем он все это делал? Можете сказать. Это было на грани. Это было на грани. Так бы еще на капкан стал бы. Так, что у нас тут есть? Пусто. Как вот там. Дальше глянуть, конечно. А вот у нас 183. Окей. Так. Вводим 183. Все, что... Опа. Смазка. Очень хорошо. Хорошая вещь. Особенно в хозяйстве. Кусачки это хорошо. Кусачки это надо. Дерьмо. О, какого черта ты лаешь? Все, закрываем, металл ставим на место. Все, закрываем. Вовремя зашли. Так, ребята, еще подключусь. Так, ребята, не знаю, что это было, что я забыл, но пока я включал камеру, маньяк что-то заметил, но что я не знаю. Может, я люк не закрыл. Очень сильно возможно. Идет битва. А какого черта ты лаешь? Иди, молчи, а то парни взорвись. А ну заткнись! Молчи сама. Кролик, блин, а.
спавна. Не в том место вообще, где Марк говорил. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Да, на месте все. Только ты кое-что не заметил. Сейчас аппарата нет. Воду так. Так, топор в руки. Так, шеф, мы забрали. Свет выключаем. И идем в камеру. У нас не было нигде. Мы в камере сидели. Блин, что делать? А ну заткнись! Вылишь кого-нибудь. А там видно код сюжета 83. Что-то здесь не так. Ой, блин. Что там? Вроде все на Ну, месте. на месте. Что тебе еще надо? Давай, вали отсюда. Молодец. Пам-парам-пам-пам. Открываем. Топор. Берем в руки. Так. И что? Кислота какая-то, наверное. Все. Что? Пусто. Че? Да. Так, все, поднимаем. Опускаем. Так, поднимаем. Прикрепляем. Отпускаем. Поднимаем. Отцепляем. Идем туда сейчас. Вот. Так. Ну, нам надо найти отвертку сейчас. Так, сперва здесь. Нет, отвертка не здесь. Здесь только веревки. Веревка из Фредди Крюгер. Выключаем. А теперь, ребят, вы видите этот кирпич? Нажимаем, вот видите? И читаем. Путь к спасению лежит в метре от будущего. От будущего. То сказали из будущего, поэтому зачем я выключил свет? Включаем свет, заходим на чердак. Видите, олень из будущего, вот видите? Ищем. Вот, видите, отвертка, вот она. Все. Так, сейчас мы идем сюда. И вот видите панель, которую я говорю. Вот она. Включаем на зеленый. И лифт будет работать. Он тут вроде где-то. Теперь выключаем свет. Моя нога! Моя нога! Заберите его, когда он поднимется на чердак. Вот сразу. Давай сюда. Надеюсь, получится в голове Эмили, не знаю, я не помню. Решил поиграть в прятки! Давай. Алина.
головочку. Сейчас идем. Так, давай. Нужен. Давайте. Сюда сбегаем. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Да погоди. Поможешь не выбраться. Да помогу, только где засов? Попался! Ребята, мы не смогли пройти. Давайте, когда все будет, я включу камеру. Ребята, мы дошли до того момента, не знаю, маньяк забаговался, я даже не закрывал дверь, забаговался. Этот, у нас просто забаговался и все. Давай, первый. Я вспомнил, как тебя зовут, это Белла. Ай, мне слава. Все, мы с Беллой спасаемся. Может, еще кого-то даже спасем. Создали. Такой одежде зимой. Лед в этом вопрос. Ладно. Подумай, я ничего не видел. Ах ты! Он пришел. Поздно пришел, мы уже сбежали. Так. Все, сбегаем. Ну, светится, видите? Цапик, хотя у меня кучка, вон Белла идет. Прям как Макс. Все. Вау, за 5 минут прошли, офигенно. Это потому, что я использовал баг. Так. Проверяем. Да, у нас теперь есть костюм доктора. Ну, на этом мы закончим. Всем пока-пока. С вами был Мин. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И нажимайте на колокольчик, чтобы вам приходили уведомления, когда я выложу видео. И чтобы первым посмотреть. Всем пока-пока.